все, начинаем унижаться над щукой. Унижать. Так не завести по течению, пацак не зайдет. Нет, я с камерой разговариваю. Сейчас мы будем по голове бить. Ничего не видно. Готовились. Есть. О! Сразу, вот видно сразу. Старый индеец попал. Подними, пожалуйста. Её. Охеренно. О! А таких мы выбрасываем. Да, и уже не выбросим.